Бывает так часто, что клиенты переживают чувство обиды, обиды на жизнь, обиды на родных, за то, что что-то в их жизни не случилось так, как они ожидали. Ну, например, ребенок оказывается обвиненным в том, что он часто болеет, и мама чувствует себя несвободной. Муж оказывается обвиненным в том, что, например, она бы хотела не консультироваться или не советоваться, или не стыковать с ним планы, и летать свободно куда-то, а он говорит, а я бы хотел, чтобы ты была со мной чаще. И в такие моменты, вот когда есть эта обида, я поднимаю вопрос, сознательно ли выбирал клиент войти в эти отношения. Сделать такой выбор, родить ребенка, например. Всегда клиент отвечает, ну конечно, я хотела ребенка, конечно, я хотела. А когда я говорю о сознательности, я подразумеваю, что когда она собиралась забеременеть, она взвешивала не только плюсы, она осознавала и минусы. И вот я предлагаю иногда делать такое упражнение. Если есть сложный выбор, например, выбор из двух плохих категорий или выбор из двух хороших, или выбор системообразующий, который изменит вашу жизнь. Ну, например, рожать или не рожать. Или рожать в этом году, рожать через 10 лет. Обычно мы выбираем по верхнему уровню, мы выбираем между двух плюсов. Например, родить – это иметь розовощекого замечательного малыша, не родить – это там, построить карьеру. А я обращаю внимание клиента на то, что каждый выбор поставляется в комплекте, то есть там очень много составляющих. И предлагаю выписать, родить малыша, и под ним выписать и плюсы этого, и минусы в плюсах попадет, он милый, я буду его любить, он будет любить меня, нам будет весело, у нас будет полноценное чувство семьи, потому что нам чего-то не хватает с мужем, он у нас появится. А дальше идет, я потеряю свою свободу на несколько лет. Ну, в случае, если у тебя нет штата нянь, которая одна няня спит с ребенком ночью, другая няня гуляет с ребенком днем, то есть свобода все равно видоизменяется, она не полностью утрачивается, но видоизменяется часть ночей я отдам ребенку, когда он будет болеть. Я, скорее всего, буду очень уставать. Я, скорее всего, буду делать очень сложный выбор. Мне будет хотеться веселиться с подружками. Также мне будет хотеться провести вечер с ребенком на ковре с игрушками. Это не будет выбор из плохого, это будет выбор из двух хороших. И там весело, и тут хорошо. И вот это комплект. Получить ребенка, мы получим вот этот список. В комплекте Сделать карьеру и не рожать сейчас ребенка. Наоборот, в плюсах. Свобода, независимость, много денег. А дальше тут идет. Одиночество в те вечера, когда все друзья с семьей празднуют Рождество, например. Или в Диснейленде я буду... 37-летним одиночкой, там я буду смотреть на малышей, возможно, у меня будут течь слезки. Ну что-нибудь, да, то есть у каждого свой комплект. И вот очень важно, прежде чем сделать ключевой выбор в своей жизни, взвесить и то, и другое. Почему я это предлагаю делать? Или прошу это сделать постфактум. Даже если этот выбор сделан 7 лет назад, и ребеночек вот уже в первый класс идет, это все равно важно описать, потому что эта техника возвращает сознательность. Это иногда провокационно звучит, да? но я предлагаю клиенту ну, подумать о том, что вообще-то, по закону, ты можешь от этого ребенка просто отказаться. Ну, конечно, ты пройдешь массу унизительных процедур я понимаю, что я сейчас говорю крамольную вещь. Но технически у тебя есть такая возможность. И когда ты осознаешь, что выбор ты делал из рожать ребенка, не рожать ребенка, родить и отказаться и ты отвергаешь это сознательно, отказаться, потому что ты в действительности его любишь. И ты уже отверг не рожать его по каким-то еще причинам. Ты приходишь к тому, что твой ребенок прекрасен, ты согласен со своим выбором, все замечательно, и у тебя магическим образом постепенно уходит вот это обвинение в сторону жизни, что что-то сложилось не так. А если ты просто возишься с ребенком и не осознаешь всех этих вариантов, ты постоянно пребываешь в каком-нибудь брюзжании на тему того, за что мне это горе дано. Оно тебе не дано, ты его выбрал. Просто ты не осознал момент выбора. И никогда не поздно этот момент выбора прописать. То есть, если у меня есть сомнения, почему я живу со своим мужем, вообще стоит ли жить, пожалуйста, все колоночки. То есть я могу сегодня расписать развод и какие будут плюсы, и какие будут минусы. Я могу расписать сегодня плюсы и минусы совместной жизни и заново выбрать. Чаще всего я приду к тому выбору, который в моей жизни есть. Но тогда я не буду обвинять своего мужа в том, что он дурак. Потому что я осознаю, я его выбираю сегодня. Это мой выбор.